Как решился заняться именно ремонтом? История такая, купили дом, тогда работал в Москве, нужно было контролировать как-то ремонт. Мне грехом пополам сделали ремонт, недобросовестные мастера. Вы что, дебилы, что ли? Зачем в одной ванной 3 унитаза? В итоге как раз появился такой запрос найти компанию, которая мог бы взять на себя все моменты, все хлопоты там, от закупки материалов, от доставки там, и сделать качественный гарантийный ремонт. Такой компании не было, я его решил создать сам. И вот так появилась Fix Ремонт. Сейчас работаем уже почти 3 года, вот в октябре будет 3 года. Поэтому вот так появился наш Fix Ремонт и начал заниматься ремонтом квартир.